Всем большой-большой привет! Приветствую вас на моем канале в новом видео про камин. Если вы помните, мы тут строили полочку под дровницу. На самом деле, когда уже начали делать отделочные работы, стало очевидно, что она особо не нужна. Поэтому ребята ее спилили, заштукатурили. Естественно, это все будет опять же отделано шпаклевкой. Здесь планируется, где-то здесь, строить подсветочку, и это будет реально дровница. Мишенька будет ее делать лично своими ручками. Мы сделаем все красиво. Мы поделим по-другому просто. То есть это будут перекладины, вот что-то такое примерно. Довольно просто делается. Главное найти хорошее полотно, из которого это делать. Все, углы соблюсти. Вот это вот дело. И вот это вот. И все будет отлично. Заморить вот это вот морилочкой. Подтонировать. Отделку камина еще пока не делали. Мне сказали, что камин и фартук делается в последний момент. Здесь будет объемная такая полка, на которой, соответственно, хранится, ну вы же представляете себе, да, классический интерьер. Соответственно, здесь будут какие-то рамочки, что-то, декорчик какой-то, все должно быть красивое. Вот. Здесь я думала повесить либо часы большие, либо какую-то декоративную тоже штуку, еще точно не придумала. В зависимости от того, как будет вот здесь, дальше будем думать, что будет там. Дверной проем. Почему еще, собственно, вот я обрадовалась вот этому решению? Потому что теперь мы можем наклеить нормальные молдинги, наличники, вы хотите, назовите, с обеих сторон этого большущего проема и покрасить это все в нужный цвет. Соответственно, доборы нам делать не нужно внутри, потому что у нас все оштукатурено. Это все блоки со штукатуркой, с направляющими, все как положено. Я уверена в том, что здесь не потребуется никаких недоборов, ничего вообще. Вот, это просто будет крашеный плюс молдинг. А это как выглядел строительный рынок, на котором продают отделочный камень. Почему-то, когда было тепло и сухо, я его не стала покупать, потому что я собиралась в отпуск. Мне сказали, что рано. А когда я вернулась из отпуска, уже выпал снег, там уже все заледенело, и в итоге мы отковыривали ледышки просто поштучно. Мне их даже продавать не хотели. Слава богу, нашелся какой-то делец, который согласился из этой мозаики что-то сделать. Но что мы делаем, мы до конца не знали, потому что мы даже цвет не знали, какой мы берем, когда выбирали этот камень. Я поняла для себя, что это примерно серый. Прошлась везде штукатуркой. Надо зашкурить. Стало намного лучше, щели нету. Была огромная щель. Вот здесь еще щели есть, мне это не нравится. Здесь вообще огромная. Это надо будет герметиком обрабатывать. Здесь стыковка шва. Я не уверена, что с ней вообще что-то можно будет сделать. Она очень гладкая. Ее попробую зашлифовать. Это крепежи. Тут тоже, в общем, все сделала. Все шкурить, чистить и морилка с лаком. Я потратила довольно много времени на то, чтобы оттереть эти все затирки, шпаклевки, но на самом деле это особо не помогло, вот если честно. Далее я взяла морилку, и у меня их на самом деле было две разного оттенка, покрывала я обеими. Мне не понравился результат совсем, поэтому дальше я импровизировала. Скоро узнаете и поймете, о чем речь. Кстати, именно вот эти спиртовые морилки оказались ужасно токсичными. У меня опять была мигрень, как после клея. Не советую ими пользоваться совсем. Масло мне понравилось намного-намного больше. И цвет там был классный.
Он был уже готовый, но, к сожалению, масла в наличии на тот момент не было. И существовал риск испортить всю дубовую, эту полку. Мне было очень жалко, и я очень переживала, если честно. Далее я попыталась прорисовать текстуру дерева, чтобы скрыть немного эти швы, но когда это потом все равно зашкуривало, это все стерлось, этот этап можно было пропустить. На следующий день я протерла влажной тряпкой это все, чтобы посмотреть, как будет смотреться в лаке эта полка. Мне совсем не понравилось. Что мне не нравится? Сейчас лака нет, но когда я влажной тряпкой мочу камин, чтобы посмотреть примерно, что будет, здесь слишком много красного и оранжевого. Я попробовала вот эту сторону, вот уже видно, пройтись немножко колером таким. Ой. Просто развела очень жидко в мисочке. И сейчас буду проходиться по всему камину, потом еще раз шкурить. Сейчас я понимаю, что развела я, наверное, слишком густо. Нужно было это сделать посветлее. Ну, уже как было, так было. Этот ролик не панацея, не рецепт успеха, а путем проб и ошибок, как я пришла к результату, который, в принципе, устроил меня. И когда приходили гости, вот никто ничего там не сказал мне. У меня декораторы есть, подруги, дизайнеры. Никто не сказал мне, что какой-то странный цвет. Поэтому я думаю, что в целом можно назвать этот эксперимент удачным. И да, слоев было несколько, потом показалось уже, что совсем все черное. И именно поэтому я потом взяла наждачку и все хорошенько стерла. Вот, мы наводили темно-зеленый цвет. Хочу попробовать его сильно, не знаю, сильно разбавить водой и тонким-тонким слоем покрасить еще раз полку, потому что мне не нравится большое количество красного. Такая вот грязная водичка. Даже не знаю, как это показать. План был такой, что напротив красного цвета по цветовому кругу у нас лежит зеленый, и таким образом я хотела снивелировать его. После всех этих экспериментов я все-таки взяла наждачку пожестче и стерла большинство слоев. И в итоге получилась вот более-менее симпатичная картина, и я решила не красить никаким лаком, чтобы не делать цвет ярче. Ну, вот так вот он смотрится в сочетании с зеленым диваном с нашим. Я принесла подушку. По-моему, хорошо. Вот. Супер, ага, красивый цвет. Спасибо. А вообще во время ремонта я поняла, что самое главное не бояться экспериментировать, не слушать, что там вам говорят про то, что ляжет, не ляжет. Тут, например, мы масло шлифовали и покрывали лаком, хотя считается, что нельзя. Вот. А вот тут вот я уже начала сомневаться в том, что я делаю. Ну, что я вам скажу? Ну, вот цвет высох. К камину он подходит, а вот к интерьеру нет. На фоне этого зеленого цвета другие стены стали вот розовыми какими-то. И краска вот эта вот Fin Color жуткая. Она полупрозрачная, как гризалью. Наносишь, вот проплешины все, видать. Вот тут вот уже 500 слоев внизу, там я еще не успела. Цвет вообще не тот, который хотелось бы. Хорошо, что это цена вопроса 1000 рублей, поэтому, естественно, мы пойдем, закажем совсем другую краску. Я вижу, что по темноте она слишком темная, даже темнее камина, забитый цвет такой очень глухой получился. Все мимо. Через день я поехала в магазин,
Выбрала приемлемый оттенок серого цвета, краску Тиккурила, проверенную, плотную, укрывистую. В 2 плотных слоя она легла хорошо. Сделала пробный мазок на малярном скотче, посмотрела, как она высыхает, темный оттенок или нет. Вот там пятнышко можно заметить в углу. Поняла, что все ок, и покрасила. Ну что, покрасилась вроде более-менее, но стык, конечно, меня не очень устраивает. А вот тут малярный скотч мне наделал делов. И вот я его не могу до конца отодрать, это малярный скотч. Данный оттенок краски, где ободрал скотч у меня стену, у нас есть. Соответственно, мы просто позовем рабочих, они нам еще раз это все покрасят. А стыки я промазала кисточкой. И вот дилемма, которую я не знаю, как решить. Вот это вот что-то оплавившееся. Вот как это, блин, все почистить? Да, лезвия от канцелярских ножей оказались универсальным чистящим средством, без бытовой химии и вреда септикам. Рекомендую искренне от души. Мой помощник, мой хорошенький такой. Он как старается. Ура, стекло я отмыла. Теперь осталось пропылесосить вот эти остаточки, вставить обратно решетку, и можно зажигать огонь. Ну как же без главного помощника? Ой. Молодец, молодец. Это у нас старенький пылесос, но и мощный. Вот мы его для угольно-пожарных целей используем. Для картинки я подожгу, конечно, 2 бревнышка, чтобы, ну, пошуршали дровчики. Но так мне нужно сжечь вот этот вот весь мусор. Это картон, бумага и все такое, которое я подготовила для того, чтобы сжечь в камине. Камин я не жгла, потому что я его красила. Соответственно, я должна была пленки туда-сюда, чтобы ничего у меня. Да, отходи, горячо. Здесь, естественно, еще будет декор, но это точно не в ближайшее время. Тут полочки будут, рамочки всякие. Камин у нас остается в не совсем завершенном варианте. Тут еще есть что сделать. И решетки вентиляционные поставить, и полки, и декор сделать. Но это уже 90% работы. Поэтому я со спокойной душой выгружаю это видео. Встретимся на следующем этапе. До скорых встреч. Пока-пока.